Здорово, Стаботлал. Продолжаем играть в Grim Soul. Я уже забыл, какие у нас там были планы. Что делать? Но что-то там было. Вот. Что-то мне надо дособрать. Хранилище. Инвентарь полный. 1800 рублей, блядь, за кошку. Охуенно. Продолжай. Загон для лютого волка. Продолжаю потихоньку болеть. С этим ничего не поделаешь. Так, это что? Шлем. Так, доски. Нахуй. Мне дали хороший совет. У меня есть зритель, который постоянно мне там подсказывает, что нужно сделать дом на всю свою локацию. И это справедливо. Так, ну ладно. Все вот так разложим. Так, что у нас там по здоровью? Более-менее, да? Так, и что мне осталось сделать-то? Собственно, лагерный костер мне нужен. Для него у меня все есть, кроме дерева. Плотницкий стол. Вот это плотницкий стол, верно? Значит, мне осталось сделать лагерный... Блять. Лагерный костер и швейный стол. Во. Для этого мне нужно медный слиток. Ремни. Ну, это у меня есть. То есть мне не хватает ремней и медных слитков. То есть в любом случае мне нужно много дерева. Погоди, а если... Доски же как топливо подходят? Так ведь? Ну давай, нам надо выбираться за деревом. Дом будем расширять когда-нибудь потом. Это босс какой-то, да? Требуется 15 уровень. Мэшер. Требуется аж 50 уровень. Ладно. Давай бежим сюда. Рядом с сюжетной этой хренью нашей. Так, входим. Главное, блять, дерево-то. Ёб твою мать, а у меня нету почти ни, блять. Ладно, нужен камень просто. Нужен камушек. Чё за этого доходягу ничего не дадут? Так, мне нужен камушек. Вот он камушек. И еще камушек. Так. Сделаем топорик. Так, топорик мы сделали. Так вот это все можно, в принципе, взять. Так.
сколько нам нужно. Так, в инвентаре у меня места нету. Мне нужна руда, чтобы потом ее переделать. И мне нужно 2 стака дерева минимум. Что для этого можно выкинуть? Цепь. Цепь. Ладно, я сейчас избавлюсь от кирки, и у меня должен... кончится топор. Посмотрим тело. Ничего важного нет. Так, у меня уже 10 уровень. Так, я вижу руду. В смысле? А, уже? Че выкинуть можно? Шкурку эту ебаную. Да. Все, сломалось, ладно. Так, у меня камня недостаточно. Так, нужно найти мостик. Нужно... Так, мостик, вот он. Оп. Возьмем все мясо. И вот как раз недостающий камушек. Так, вот это выбросить. Шляпу. Кирку создаем. И у нас откуда-то еще 2 места. И это очень хорошо. Так, мне еще осталось дерево. О, еще до хрена нужно дерево. Вай, опять не бесит. С одного удара ты гляди. Руды, конечно, мало. Очень мало. Так. У меня кончился топор, все, можно идти за рудой. Где она у нас тут была? Вот тут. Она одна всего лишь. Три медные рудочки я получил всего лишь. И в итоге у меня их 9. Так, дерево у меня вот последнее, сейчас заберем. Для камня места. Ну ладно. Так. Давай домой. Не очень. Так, входим, конечно. Че у нас там? Моди, даже мыши есть, гляди.
Так, я выпил водичку, ага. Так, мясо еще готовится. Так, а в итоге сколько у меня этой руды уже сделано именно? Мне там еще ремешков. Так, ладно, сейчас. Блять, мне опять сундуки нужны, ё-моё. Пипец. Давай вот так. Вот это я все-таки выброшу. Да. Свечки есть? Есть. Где у меня веревки? Нужно разложить все по местам так, чтобы мне больше ничего не попадалось лишнего. Оп, 4. Так, что мы там хотели? Лагерный костер. Его можно и на улице поставить, да? А где лучше его поставить? Ну, допустим, в пендюре его сюда, да? А можно как-то изменить? Что я сделал? А, я улучшил. Я что, улучшил дом? Я хотел вот это что... Я хотел поменять. А его нельзя, да? Никак, уже поставил, все. То есть нужен камень и доски. Камень и доски. И можно улучшить, сделать дом крепче. Круто. Смотри, уже половица. Так. Что у меня по материалам? То есть это то же самое. Просто готовка. О, здесь можно из ягод делать всякое. Нужно, как обычно, топливо. Конечно. Куда без него? Ах, где у меня все топливо? Где все доски? Бам, сюда. А как? Это у нас плавильня. Плотницкий стол. Бам. Разделим. Бам. Ой. И допустим... не работает. Ладно, а где мои всякие вот эти ягоды, хуягоды? Ой, семена точнее. Вот они. Ой, какие? Мне ягоды нужны, именно ягоды. Не семена. Ягодки. Допустим. Да какой? Оп. Похлебочка. Красиво, красиво. О! Пущай будет вот так, перестановочка легенькая, да? Потому что здесь еще должны стоять сундуки. Кстати, по поводу сундуков. Мне нужен для сундуков камень, верно? Я сейчас... Так, швейный стол, мне нужно еще 7.
Еще 7 нужно. Так, ладно. А для сундуков мне нужен... ничего не нужно. Давай разместим еще 2 сундучка. Да. Готово. Готово. Так, отлично. Пока все лишнее вот сюда. И мы сейчас сходим еще за рудой. Да? Сходим еще за рудой. И в принципе 15 уровень для солдатского сундука. А эти? Их можно улучшить, да. Короче, сейчас пойду тогда за рудой и за камнем. Так, а мне нужен камень изначально, чтобы немного дерева. У меня дерева опять нету, блядь. Ёкарный бабай. О, кстати, здесь еще руда есть. Нет подходящей цели. Хочу тогда дом начать улучшать. Расширять пока не вижу смысла. Я хочу не на всю карту, а хочу, как обычно, как в Clash of Clans и во всех прочих, хочу, чтобы необычной формы был скорее. Вот. Так, вот эту хуету надо выложить. Не нужно. Что это вообще? Какое задание выполнено у нас? Это та похлебка, от которой я оторванулся? Опа. Вай, какие босоножки хорошие. Блядь, ничего прочитать нельзя. Где она у меня лежит? Короче, похуй. Вот так. Так. Это что? Зелье кошачьего глаза. Подождет. Это пока подождет. Выпьем. Ебать, какая хорошая задача была. Так, еще ремешки нужны. У меня ремешки были. Ремешки были. Не помню где, как обычно, но ремешки были. И их было много. Не, было же, было. Да ну. Да ну. Блять, серьезно? У меня были ремешки. Я что-то путаю, что ли? Да, блять, как? Вот, все разглядел. Так, и все, что ли? И мне не хватает, да? Блять. Как их сделать? Это нужен какой станок-то? Это... Ясно. Ясно. Ну блин. Я-то уже обрадовался, а нужны еще сраные ремни. Пиздос.
Но это не круто совсем. Вообще не круто. Еще целых 5 ремешков, а они... Где они хоть попадаются, эти ремешки сра? Ну, пиздец. Ладно, тогда в следующем ролике я пойду за ремешками. Ну, точнее, я пойду в первую очередь тогда за камнем. Что еще раз мне нужно для улучшения? Например, вот 10 камней, блять, так дорого, конечно. 10 камней и 10 досок. Нормально, хуй с ним. 10 камней и 10 досок. 2 стака. Это получается всего лишь 4. Ё-моё, а мне хочется уже сделать пиздато красиво. Ну, план уже хотя бы ясен. Вот. Поставили мы костерик. Вот. Будем тогда в следующем ролике набирать камни. Доски у меня есть, еще я их теперь могу делать. Единственное, что они делаются, конечно, долго. Вот. Ну да и хер с ним. В следующем ролике набираем камней, набираем досок и по возможности ищем ремешки, чтобы сделать, получается, швейный стол. Я не знаю, зачем гвозди. Бронзовый гвоздь. Но это я не знаю, в чем можно делать. Уровень надо поднимать, короче. Ладно, давай на этом закончим. Ну а с тобой был Плав. Давай, на связи.